Уже полдня прошло, а мы только приехали на рынок. На строительный рынок в городе Чехов. Сейчас пойдем посмотрим, есть тут то, зачем мы приехали. Если нет, то я даже и показываю. Потом скажу, наверное. А, ну да, вот точно. Она? А, 115 тысяч. Слушайте, они что, обалдели, что ли, совсем? От 60 до 115 подняли. А это кто? Вот это кто? Коза. А коза сколько стоит? 98. Охренеть. Ничего себе цены подняли. Когда же они успели-то? Это большая. Вот это мы приехали за печкой. Ребят, такие цены, что глаза на лоб выскакивают просто. Когда же они успели так поднять цены-то? Обалдеть. Ну все, купили мы печку, да как же. И что делать будем? Все. А туда не поедем? Ну нет, я думал, ну 80. Приехали за печкой. Я говорю, что угодно ожидала. Причем она летом стоила 66 тысяч. Сейчас я заходила на этой неделе, значит, в начале недели она стоила 82. Сейчас мы приехали в магазин, она стоит 115. Это что такое? А на сайте сказали 130. А на сайте он нам сказал, говорит, сейчас она уже стоит 129. Это что такое вообще? С чего она так подорожала? Я в шоке вообще. На 100%. Да ну что, успокойся, это что они... Причем это же наверняка не новые поставки, которые вот прям... Это старые у них поставки, просто они вот куда смотрят все наши контролирующие органы. Они просто от балды берут и повышают цену. Наши контролирующие органы смотрят за продукт. Да, за продукт. Потому что это более важно. Ой, ну я не знаю. Сейчас еще в один магазин съездим, и тогда я не знаю. Ну буду сейчас попробую с сайта заказать. Может получится с сайта заказать. О, почистили мы дорогу, блин. Ага. Фига. Мишка говорит, давай такую возьмем. Я говорю, ты что, зверел? Нам обходился вместе с дымоходом и с монтажом она в 150 тысяч летом. У нас просто не хватило денег. А сейчас мы что это мы будем брать? Только одну печку за 130? Приехали в центр города. Еще в один магазин. Здесь у нас вот такая аллея памяти. Танк. Красиво здесь очень, кстати говоря, сделано. Я как-то здесь снимала на 9 мая. Ой, ну, ребят, ну я не знаю. Если сейчас мы здесь приедем, здесь тоже за 100 тысяч и больше. Просто катастрофа. Я не знаю, что делать. Я в шоке. Ой, тут еле пролезаем. Смотри, что делается. Все разбрызло. Весна, однако, скоро будет. Ой, Господи. Сейчас узнаем, сколько что здесь стоит. Мех. Или вот метту брать. Хорошая печка, кстати, Енисей. Мне она нравится. Цена приятная. Обносишься. А? Енисей? Да. А чего? Красота. Слушайте, ну все, мы взяли вот эту печку. Это, конечно, не то, что мы изначально хотели. Это стальная печь, не чугунная. Но, ребят, это то, что нам доступно по деньгам. Остальное все безумно дорого. Просто безумно. Это какие-то нереальные цены. Ну, за 129 тысяч покупать печку? Ну нет, извините. Ну, в общем, пока вот эти еще держатся в цене, это наши печки, фирма Метта делает. Вот это вот совместно с Китаем уже 109 тысяч стоит.
Вот эта дача, которая стоила 40 тысяч, уже стоит 90. Ну, я не знаю. Мы в шоке с Мишкой пребываем, честно. Ну, в общем, плюнули, говорю, нет, давай хоть какой-нибудь возьмем, потому что иначе мы совсем останемся без всего. Михаил, ну, мы только что насчет печи разговаривали. Что вот так. Я отправил... И останется еще дымоход купить и все такое прочее. И сейчас вот доставку нам сегодня ее обещают уже привезти. Все. Мы уже дома. Михаил Геннадьевич заранее купил мне цветы. Он обычно всегда 8 марта утром рано, я еще сплю, он бежит за цветами. И я когда просыпаюсь, меня всегда ждут мимозы много. Это вот я его остановила, сказала: Миш, не надо, пожалуйста, ну, покупать много цветов. Я хотела один букетик, он мне говорил: возьми 2. Обычно он всегда покупает, это, знаете, вот целое дерево. Вот он тащит, это вот такое вот облако мимозы. Он знает, что я люблю мимозу. Вообще я весной очень люблю мимозу. И очень люблю тюльпаны. Мимозу люблю, потому что она пахнет, создается такое весеннее праздничное настроение. Потому что раз 8 марта, значит все, зима закончилась, весна. А тюльпаны люблю просто потому, что люблю, они красивые. Весенние цветы, нарциссы еще люблю весной. Ну, как-то вот они такие вот. Значит, весна, скоро лето, вообще все будет отлично. Ждем печку, сейчас нам обещали привезти. До сих пор я вся под впечатлением. Ребят, ну вот серьезно. У меня просто нету слов. Эта печка стоила 66 тысяч. Где 64, где 66. Но в среднем у нее вот такая была цена. В мае 2021 года. Я вот с января на нее смотрела. На сайтах везде она так и стоила. Потом сейчас, вот после того, как все это стряслось, случилось, полез вверх доллар, она вдруг резко стала стоить 82-85 тысяч на сайтах магазинов. Мы с Мишкой, в принципе, готовы были к такой цене. Ну, что делать? Да, все уже понятно, что не будет она дешевле. Печка импортная, это Словения их выпускает. Или Словакия, кто там, как это называется, страна. Сейчас я не знаю, даже говорить не буду, чтобы не наврать. Вот. И понятное дело, что раз пополз доллар вверх, наши эти спекулянты, эти наши торгаши, чтобы им было хорошо всем, дай бог им здоровья, естественно, воспользуются тут же ситуацией и начнут наваривать деньги. Их никто не контролирует, им никто это не запрещает делать по какой-то непонятной мне причине, хотя есть же у нас и эти все контролирующие органы, эти ФАСы все и прочие и так и далее, которые должны за этим следить. Я уверена, что это все не вот свежие поставки, когда бы им вот их поставили-то? Прям вот на этой неделе, что ли? То есть как только полез доллар вверх, они тут же подняли цены. Все. И не важно, что это старая партия закупали, когда доллар был там 70 рублей, а не когда он сейчас 100 с лишним. Это никто не проверяет. И они, конечно, на этом делают себе навар. А страдаем мы в результате, я говорю, что мы уже все, я уже говорю, все, давай берем хоть что-нибудь, иначе мы останемся и без денег, и без печки. И мы успели купить вот эту вот нашу эту российская группа Мета. Выпускает она печи. Мы давно тоже их присматривали, и на них мы хотели камин вот этот с топкой, но он у нас сюда просто не встает, очень много места он занимает. То есть он по деньгам бюджетный, и мы еще успели, он сказал, говорит, вы успели ее купить до подорожания, потому что я на сайтах некоторых магазинов видела эти камины, уже стоят 70 тысяч, мы успели за 54 купить. Ну, ребят, ну если бы мы ее не взяли, я расстроилась, конечно. Ну, потому что я была настроена на другое совершенно. И, ну, импортные эти лучше, печи, отзывы о них лучше, что говорить. Ну, понятно. Наши вроде бы делают неплохо, но все равно недостаточно хорошо, как импортные. И я, конечно, просто вот сейчас наступила на, как говорится, на горло, собственно, себе так сказать, собственной песни, да, наступила на горло.
И уже и Мишка со мной согласился, он сказал, да, давай брать. Они мне, в принципе, говорит, нравится, все, давай берем, иначе действительно не останется ни денег, потому что они обесцениваются вообще уже на те, что мы накопили, эти деньги, уже ничего вообще. Он нам говорит, будете дымоход брать? Мы говорим, так мы еще не знаем даже, какой размер у нас, чего. Он говорит, ну давайте монтажник пусть приедет, посчитает вам и сразу купите. А мы сейчас не готовы дырявить это все как-то. Вот что-то мы так настроились. Я говорю, Миша, что мы тянем, что мы откладываем? Ну давай пригласим этих монтажников. Ну купим мы этот дымоход, пока он тоже не подорожал. Еще. То есть мы не влезем в тот бюджет, который у нас выделен на эту печку. Господи, боже мой. Это какое-то сумасшествие просто, что происходит. Я не люблю, когда ноют блогеры, и сама не люблю ныть, но, блин, ну никак не получается, ребята, от возмущения вся кипю просто. Ну и да, еще заканчивая, так сказать, мою говорильню, все боятся, что закроется YouTube. Все блогеры боятся, и они потеряли деньги. Я-то ничего не потеряла, у меня канал не монетизирован. Я так и не смогла дойти до заветной цели в 1000 подписчиков, чтобы мне разрешили монетизацию. Ну так и ладно, я ничего не потеряла. Как смотрят меня мои 2,5 человека, так и смотрят. А те блогеры, конечно, у кого там аудитория большая, каналы большие, по 200 тысяч подписчиков, им закрыли монетизацию, они деньги потеряли сейчас большие, конечно. Все тут же начали кипиш, что все уходят на этот Яндекс.Дзен. У меня тоже есть там канал на Яндекс.Дзене, и я вас туда тоже, конечно же, приглашаю подписаться. Ссылка на этот канал у меня внизу в описании. Яндекс.Дзен мой канал. На Яндекс.Дзене мой канал. По какой причине? Чтобы просто вот не потеряться. Больше ничего. Денег я здесь не зарабатываю. Я вас туда сманиваю не для того, чтобы там что-то заработать. Потому что простым, обычным путем это не сделаешь. Это надо заключать с кем-то договор, чтобы тебя везде крутили-вертели. Ну, в общем, сложный это такой процесс. Я как-то к нему не готова. Да и никто мне не предлагает, собственно говоря, раскрутиться. Вот. Но если вдруг закроют YouTube, то я снимать-то все равно продолжу. И буду выкладывать уже тогда туда. Но пока я здесь, а там просто дублирую на Яндекс.Дзене. Ну, все говорят, и я сказала. Все побежали, и я побежала. Наконец-то дождались доставку. Время уже 10 час вечера. Это с 5 вечера нам везут, а тут ехать всего полчаса. Она весит 160 килограмм, эта печь. Я вообще не представляю, как они ее сейчас потащат. Просто не представляю. И хорошо, что мы оплатили доставку. Мы бы сами с ума сошли, ее бы, мы раз ее вытащили бы никогда в жизни. Ой, сейчас посмотрим, как они ее потащат. Слушай, володин было не справиться. Что чуть осталось? Да. Вот, спасибо, ребят. Все, вот она, наша печка. У нас дома. Слава тебе, Господи, привезли. Я уже, честно сказать, ребят, не знала, что и думать. Потому что, когда мы ее покупали, и мы говорим, нам нужна доставка. Продавец говорит, ну я сразу предупреждаю, что водитель к нам не имеет никакого отношения, он с Авито, и как бы он, да, у нас подрабатывает, развозит вот эти вот заказы, но кто он, что он, мы ничего не знаем, никакой ответственности не несем. То есть и у меня сразу, естественно, думаю, боже мой, мы за нее заплатили 54 тысячи, кто-то ее нам вроде должен привезти, а может не привезти. Ой, караул, в общем, и, конечно, когда он тут начал, то я сломался, то я задержался. Я уже тут чего себе только не напридумывала. Ну ладно, это уже лирика, все в прошлом. Главное, что печь стоит. Вот такая печечка у нас. Ну, да, немножко не то, что мы хотели. Ну, уж, ладно, что есть. Какие-то планки, что-то. О, Господи.
Карта приемки какая-то. Ну, она все-таки больше плоская. Да. Руководство по эксплуатации даже есть. Вот смотри. Енисей. Есть с плитой, есть без плиты. У нас без плиты. Ну, жгутик проложен, Миха. Вроде бы все нормально. Вот этот что-то... А, вот, все. Вот там этот колосник колосник, да. Стоит. Ну, нормально, да? А что ненормально-то? Мне, например, очень нравится. Большая такая. Огромная. Ну, она отлично вписывается во все. Огромина, видишь, Она какая. отлично Это вписывается. все эти... Ну, тоже продухи вот эти какие-то. Да, вот. Забор воздуха, я так поняла. А этот уже шибер, он будет уже здесь, на дымоходе, да. Он, скорее всего, вот так будем ставить. Конечно, а как по-другому? Ну, я имею в виду, там же есть вторая часть. Это если ты в стену делаешь. Ну, нам Ну, так да. не надо, у нас отсюда пойдет. То есть мы его как можно ближе к стене будем. Ну, я считаю, что нам повезло. Думаешь, да? Да. Не, она мне правда нравится. Там была Ангара выше. И... Москва. Пон- Не, Москва. Москва? Мгм. Ну, вот, не помню. А мне нравится то, что тут шамотный кирпич внутри. То есть она будет держать как бы тепло. Ну, должна, по крайней мере. Ну, солнце, огонь гореть будет? Больше нам ничего не надо. У тебя в доме тепло? Ну, сейчас да. Ну, ты видишь, ты в футболке ходишь, значит, тепло же. Да. Поэтому, ну что поменяется-то? Ничего не поменяется. Зато, я тебе говорю, реально, это самое, вот все время хотел вот эти вот вещи. Что... огонь Солнце, ну какой-то- мне цена больше это нравится, чем 129 тысяч, что нам предлагали за эту Гуччи. Я видел печи по полдела. Ну, с дуру можно, знаешь, Богу молиться, лоб расшибить. Ну, у кого-то средства почему позволяют, да ради Бога, за них можно только порадоваться. Ну вообще, давай попробуем поднять. Так, все. Эту съемку на сегодня мы заканчиваем. Будет новый день, новое видео. Всем пока.